Много лет тому назад жили король с королевой, и каждый день они говорили: «Ах, если бы родился у нас ребенок!» Но детей у них все не было и не было. Вот случилось однажды, что королева сидела в купальне. Вылезла из воды на берег лягушка и говорит ей: «Твое желание исполнится, не пройдет и года, как родишь ты на свет дочь». Что лягушка сказала, то и случилось. Родила королева девочку. И была она такая прекрасная, что король не знал, что и придумать ему на радостях. И вот он устроил большой пир. Созвал он на этот пир не только своих родных, друзей и знакомых, но и ведуней, чтобы были те к его ребенку милостивы и благосклонны. А было их в его королевстве счетом 13. Но так как золотых тарелок, из которых они должны были есть, было у него всего лишь 12, то одна из них осталась неприглашенной. Праздник отпраздновали с великой пышностью. И под конец ведуньи одарили ребенка чудесными дарами. Одна добродетелью, другая красотой, третья богатством и всем, что только можно пожелать на свете. Когда 11 произнесли уже все свои предсказания, вдруг явилась на пир 13-я. Ей хотелось отомстить за то, что ее не пригласили. И вот, ни с кем не здороваясь и ни на кого не глядя, она воскликнула громким голосом: «Королевна на 15-м году должна уколоться о веретено, и от этого помрет». И не сказав больше ни слова, она повернулась и вышла из зала. Все были испуганы, но выступила тогда 12-я ведунья. А она еще не сказала своего пожелания. И так как отменить злое заклятие она была не в силах, она могла его смягчить, то она сказала: «Но то будет не смерть, а только вековой глубокий сон, в который впадет королевна». Король, желая уберечь свою любимую дочь от несчастья, издал указ: все веретена во всем королевстве сжечь. Вот и исполнились все предсказания, данные девочке ведуньями. Она была так красива, так скромна, приветлива и так разумна, что всякий, кто ее видел, невольно ею любовался. Случилось, что в тот день, когда исполнилось ей 15 лет, короля и королевы не было дома, и девушка осталась в замке одна. Она пошла бродить всюду по замку, осматривать покои и кладовые, все, что вздумается. И подошла она, наконец, к старой башне. Она взошла по узкой витой лесенке в ту башню и очутилась у небольшой двери, а в замке торчал заржавленный ключ. Повернула она его, дверь распахнулась, видит, сидит там в маленькой светелке у веретена старуха и прилежно прядет пряжу. «Здравствуй, бабушка!» — молвила королевна. «Что ты тут делаешь?» «Пряжу пряду», — отвечала старуха и кивнула ей головой. «А что это за штука такая, что так весело вертится?» —
Спросила девушка, взяла веретено и хотела было тоже приняться за пряжу, но только она прикоснулась к веретену, как исполнился наговор, и она уколола веретеном палец. И в тот миг, когда она почувствовала укол, она упала на постель, что стояла в светелке, и погрузилась в глубокий сон. И сон этот распространился по всему замку. Король и королева, которые только что вернулись домой и вошли в зал, тоже уснули, а вместе с ними и все придворные. Уснули и лошади в стойлах, и собаки на дворе, голуби на крыше, мухи на стенах. Даже огонь, пылавший в печи, и тот замер и уснул. Жаркое перестало шипеть и поджариваться, а повар, схвативший было за волосы поваренка за то, что тот чего-то не доглядел, отпустил его и тоже уснул. И ветер утих, и не шелохнулся ни один листок на деревьях около замка. И стала расти вокруг замка колючая терновая заросль. С каждым годом она становилась все выше и выше и окружила, наконец, весь замок. Она выросла выше самого замка, и в этой заросли его стало совсем не видно, и даже флага на вышке нельзя было заметить. И пошла по стране молва о прекрасной спящей королевне, которую прозвали Шиповничек. И вот стали приезжать туда время от времени разные королевичи и пытались пробраться через густую заросль в замок. Но было это невозможно, так как шипы держались крепко один за один, точно взявшись за руки. И юноши запутывались в зарослях, и, зацепившись о шипы, не могли больше из них вырваться и погибали мучительной смертью. После многих и долгих лет явился опять в ту страну один королевич, и услыхал он от одного старика о колючей заросли и о замке, где вот уже 100 лет, как спит сказочная красавица-королевна по прозвищу Шиповничек. И спят с ней заодно король и королева и все придворные. Старик еще рассказал ему о том, что слыхал от своего деда, будто приходило уже немало королевичей, которые пытались пробиться сквозь колючую заросль. Но все они остались там, зацепившись за шипы, и погибали жалкой смертью. И сказал тогда юноша: «Я этого не боюсь. Я хочу отправиться туда и увидеть прекрасную королевну Шиповничек». Добрый старик стал его отговаривать, чтобы он туда не ходил, но тот совета не послушался. А к тому времени как раз минуло 100 лет, и настал день, когда королевна Шиповничек должна была снова проснуться. Подошел королевич к колючей заросли, поглядел, видит, растут там вместо терновника красивые цветы. Они сами раздвинулись перед ним и опять сомкнулись, и стали снова изгородью. Увидел он на дворе лошадей и рыжих гончих, что лежали и спали. Сидели на крыше голуби, спрятавши головы под крыло. Вошел он в замок и увидел, что спят на стене мухи, а повар на кухне
все еще протягивает руку, будто собирается схватить за волосы поваренка. И сидит стрепуха перед черной курицей, которую она должна ощипать. Пошел он дальше и увидел, что в зале лежат и спят все придворные, а наверху возле трона лежат король с королевой. И пошел он дальше, и все было так тихо, что слышно ему было даже его собственное дыхание. Подошел он, наконец, к башне и отворил дверь маленькой светелки, где спала шиповничек. Она лежала и была так прекрасна, что он не мог оторвать от нее глаз. И он нагнулся к ней и поцеловал ее. И только он к ней прикоснулся, открыла шиповничек глаза, проснулась и ласково на него поглядела. И сошли они вместе с башни. И вот проснулись король с королевой и все придворные, и они удивленно посмотрели друг на друга. Поднялись лошади на дворе и стали отряхиваться. Вскочили гончие собаки и замахали хвостами. Подняли голуби на крышу свои головки, огляделись и полетели в поле. Мухи стали ползать по стене. Огонь в кухне поднялся тоже, запылал и стал варить обед. Жаркое начало снова жариться и шипеть. А повар дал такую затрещину поваренку, что тот так и вскрикнул. А стрепуха стала поскорей ощипывать курицу. И отпраздновали тогда пышную свадьбу королевича с королевной шиповничек. И жили они счастливо до самой смерти. Раз проезжала одна бедная служанка со своими господами через дремучий лес. Вдруг ищащие выскочили разбойники, напали на господ и убили всех. Только одна девушка и успела, выскочив с кареты, спрятаться в лесу. Когда разбойники ушли, стала она искать дорогу, да не нашла. Между тем стемнело. Села девушка под деревом и горько заплакала. Вдруг прилетает к ней белый голубок, держа в клюве маленький золотой ключик. Положил он ей ключик на ладонь и сказал: «Видишь, вон стоит большое дерево, есть в нем замочек. Открой его этим ключиком, и найдешь там много всякой еды». Подошла девушка к дереву, открыла его, нашла еду и наелась досыта. Снова прилетел белый голубок, принес второй золотой ключик и молвил: «Отомкни вон то дерево, и найдешь ты в нем себе постель». Отомкнула она дерево и нашла хорошую мягкую постельку, легла да уснула. Прилетает на утро в третий раз голубок, приносит ей снова ключик и говорит: «Отомкни вон то дерево, и найдешь ты в нем платье». Отомкнула девушка дерево и нашла в нем шитое золотом платье, каких не найти ни у одной королевны. Так и жила она в лесу, и прилетал всякий день голубок и доставлял все, что было ей надо. Однажды прилетел голубок и говорит девушке: «Я поведу тебя к небольшой избушке. Ты войди в нее,
и увидишь у очага колдунью. Но что бы она ни говорила, ты не отвечай. Войди в комнату, там будет множество колец, но ты выбери самое простое и принеси его мне. Пошла девушка к избушке, подошла к двери, видит, сидит старуха. Удивилась колдунья, увидав девушку, поздоровалась, но та ей ничего не ответила. Пошла прямо к двери и вошла в комнату. И лежало там на столе много разных колец. Стала девушка искать самое простое, но никак не могла найти. Вдруг увидела она клетку, а в ней сидит птица и держит в клюве простое кольцо. Обрадовалась девушка, взяла то кольцо и бросилась из избушки бежать. Добежала до большого дерева, прислонилась к нему и стала белого голубка дожидаться. Вдруг обвились ветки вокруг нее, и стали они руками. Оглянулась девушка, видит, обратилось дерево в прекрасного юношу. Он обнял ее и сказал: «Ты освободила меня от заклятия злой колдуньи. Я и есть тот самый голубок». Поехала девушка в королевство к юноше, ведь был он королевичем, и поженились они, и стали жить припеваючи. 10-я неделя Пасхи. Купальские дни. Солнце самый пуп земли печет, и зацветает дивная полынь трава. В озерах на самое зеленое дно, под коряги подводные, под водоросли глядит огненное солнце. Негде упрятаться русалкам-мавкам, и в тихие вечера, в лунные ночи уходят они из вод озерных и прячутся в деревьях, и зовут их тогда древеницами. Это присказка, а сказка вот такая. Жили-были брат Иван да сестра Марья в избенке на берегу озера. Озеро тихое, а слава о нем дурная, водяной шалит. Встанет над озером месяц, начнут булькать да ухать в камышиных заводях, захлопают по воде словно вальками, и выкатит из камышей на дубовой коряге водяной. На голове колпак, тиной обмотан, увидишь, прячься, под воду утянет. Строго брат Иван наказывал сестре Марье: «Отлучусь я, так ты после сумерек из хаты не ногой. Песни не пой над озерной водой, сиди смирно, тихо, как мыши сидят». «Слушаю, братец», — говорит Марья. Ушел Иван в лес. Скучно стала Марье одной за станком сидеть. Облокотилась она и запела: «Где ты, месяц золотой? Ходит месяц над водой. Глыбко в озере взглянул, в темных водах утонул». Вдруг стукнула в ставню. «Кто там?» «Выйдь к нам! Выйдь к нам!» — говорят за ставней тонкие голоса. Выбежала Марья и ахнула. От озера до хаты хороводы русалочьи. Русалки-мавки взяли за руки, кружатся, смеются, играют. Всплеснула Марья в ладоши.
Куда там? Обступили ее мавки, венок надели. К нам, в хоровод, ты краше всех, будь нашей царицей. Взяли Марью за руки и закружились. Вдруг из-за камыша вылезла синяя раздутая голова в колпаке. «Здравствуй, Марья!» — хрипел Водяной. «Давно я тебя поджидал!» И потянулся к ней лапами. Поздним утром пришел Иван. Туда-сюда нет сестрицы, и видит, на берегу башмачки ее лежат и поясок. Сел Иван и заплакал. А дни идут, солнце ближе к земли надвигается, настала купальская неделя. «Уйду, — думает Иван, — к чужим людям век доживать. Вот только лапти новые справлю». Нашел за озером липку, ободрал, сплел лапти и пошел к чужим людям. Шел, видит, стоит голая липка, с которой он лыки драл. «Ишь ты, назад завернул, — подумал Иван, и пошел в другую сторону. Кружил по лесу и опять видит голую липку. Наваждение, испугался Иван, побежал рысью. А лапти сами на старое место загибают. Рассердился Иван, замахнулся топором, хочет липку рубить. И говорит она человеческим голосом: «Не руби меня, милый братец». У Ивана и топор вывалился. «Сестрица, ты ли?» «Я, братец. Царь Водяной меня в жены взял. Теперь я древеница, а с весны опять русалкой буду. Когда ты с меня лыки драл, наговаривала я, чтобы не уходил отсюда далеко. А нельзя тебе от Водяного уйти? Можно. Нужно найти полынь-траву на зыбком месте и мне в лицо бросить». И только сказала, подхватили сами лапти, понесли Ивана по лесу. Ветер в ушах свистит, летят лапти над землей, поднимаются, и вверх в черную тучу мчится Иван. «Не упасть бы, — подумал и зацепился за серую тучу, зыбкое место. Пошел по туче, ни куста кругом, ни травинки. Вдруг зашевелился под ногами и выскочил из тучевой ямы мужичок-слокоток, красная шапочка. «Зачем сюда пришел?» — заревел мужичок, как бык. «Я за полынь травою», — поклонился Иван. «Дам тебе полынь траву, только побори меня цыганской ухваткой». Легли они на спины, по одной ноге подняли, зацепились, потянули. Силен мужичок-слокоток, а Ивану лапти помогают. Стал Иван перетягивать. «Счастье твое!» — рычит мужичок. «Быть бы тебе на 7 небе! Многое закинул туда вашего брата. Получай полынь траву!» И бросил ему пучок. Схватил траву, побежал вниз Иван. А мужичок-слокоток как заревет, как загрохочет, и язык красный из тучи то метнет, то втянет. Добежал до липки Иван и видит, сидит на земле страшный дед.
водит усами. «Пусти!» — кричит Иван. «Знаю, кто ты. Не хочешь ли этого?» И ткнул водяному в лицо полынь травою. Надулся водяной и лопнул, побежал ручьем быстрым в озеро. А Иван в липку бросил полынь траву, вышла из липки сестрица Марья, обняла брата, заплакала, засмеялась. Избушку у озера бросили они и ушли за темный лес. На чистом поле жить, не разлучаться. И живут неразлучно до сих пор, и кличут их всегда вместе. Иван да Марья, Иван да Марья. Жил-был один бедный рыбак. На деньги, вырученные за улов, он никак не мог прокормить свое большое семейство. Вот тащит он однажды сети и чувствует, очень они уж тяжелы, еле-еле вытащил. Смотрит, в сеть попался огромный краб. Вот повезло так повезло, обрадовался рыбак. Теперь-то я уж накормлю своих малышей. Пришел домой и велел жене поставить на огонь кастрюлю с водой. А краба потащил королю во дворец. «Ваше Величество, — говорит он королю, — купите у меня краба. Жена уже кипятит воду для обеда, а у меня нет денег. Зачем мне краб? Продай его кому-нибудь другому, — ответил король. Но тут вошла принцесса. «Какой красивый краб! Отец, купи мне краба. Я пущу его в бассейн вместе с золотыми рыбками». Принцесса очень любила рыбок. Подолгу сидела у бассейна, смотрела, как они плещутся в воде. А король очень любил свою единственную дочь и, конечно же, тут же исполнил ее просьбу. Рыбак пустил краба в бассейн с рыбками и получил за него кошелек золота. Теперь он целый месяц мог досыта кормить своих детей. Принцессе так нравилось смотреть на краба, что часами не отходила от бассейна. Она уже изучила его повадки и заметила, что в полдень краб куда-то исчезает на 3 часа. И вот как-то раз принцесса сидела у бассейна и, как обычно, любовалась крабом. Вдруг раздался звон колокольчика. Девушка вышла на балкон и увидела нищего. Она бросила ему кошелек, но нищий не поймал его, и кошелек упал в ров с водой. Нищий спустился в ров, нырнул и поплыл. Этот подземный канал проходил через бассейн и уходил еще дальше. Нищий продолжал плыть и оказался в чудесном водоеме, прямо посреди большой подземной комнаты с великолепными коврами. В комнате был накрыт стол. Нищий выбрался из воды и спрятался за ковер. В полдень из воды вынырнула русалка. Она сидела на спине огромного краба. Русалка прикоснулась к крабу волшебной палочкой, и тут же из панциря вышел прекрасный юноша. Он сел за стол, русалка прикоснулась волшебной палочкой к столу, и на нем появились всевозможные яства.
и бутылки с вином. Пообедав, юноша вновь пошел в панцирь. Русалка прикоснулась к нему волшебной палочкой, села крабу на спину, и они скрылись под водой. Нищий вышел из-за ковра, нырнул в водоем, поплыл под водой и скоро очутился в бассейне. В это время принцесса любовалась рыбками. Увидела она в бассейне нищего и удивилась. «Как ты сюда попал?» «Принцесса, не бойтесь, я расскажу вам одну удивительную историю». Нищий выбрался из бассейна и рассказал все, что видел. «Ну что ж, теперь я знаю, куда в полдень уплывает мой краб», — промолвила принцесса. «Завтра в полдень я отправлюсь туда, а ты покажешь мне дорогу». На следующий день принцесса вместе с нищим доплыла до комнаты с водоемом и спряталась за ковром. В полдень появилась русалка на крабе. Волшебной палочкой она прикоснулась к крабу. Появился прекрасный юноша и направился к столу. Принцесса давно уже любовалась красивым крабом, но, увидев его в человеческом облике, тут же влюбилась в него. Принцесса подкралась к панцирю и забралась в него. Вернулся юноша в панцирь и увидел принцессу. «Что ты наделала?» – прошептал он. «Если русалка узнает об этом, нам не сдобровать. Я хочу освободить тебя от злых чар. Ты не сумеешь мне помочь. От чар меня избавит только девушка, которая полюбит меня больше жизни». «Я готова», — промолвила принцесса. Пока они разговаривали, русалка уселась на краба, и тот вынес ее в открытое море. Русалка не подозревала, что в панцире спряталась и принцесса. Русалка уплыла в море, и принцесса с юношей остались одни. Обнявшись, они отправились в обратный путь. И принц поведал девушке, как его освободить. «Найди на берегу моря скалу, заберись на ней, пой и играй на скрипке. Скоро в волнах появится русалка. Она очень любит музыку. Выйдет русалка из воды и попросит тебя: играй, мне так хорошо. А ты скажи: хорошо, только дай мне цветок, который у тебя в волосах. Если цветок попадет в твои руки, я буду свободен». Краб отпустил принцессу и опять вернулся в бассейн. Нищий тоже возвратился из подземной комнаты в бассейн. Не найдя принцессы, он решил, что та попала в беду. Но тут девушка вышла из бассейна и щедро наградила его. Затем пошла к отцу и сказала, что хочет научиться петь и играть на скрипке. Король тут же велел позвать лучших музыкантов. Научилась принцесса петь и играть и говорит: «Отец, я пойду на берег моря, заберусь на скалу и буду играть на скрипке». «На скале? Что с тобой, дочь моя?» – удивился король, но, как всегда, исполнил ее желание. Вместе с ней он послал 8 служанок в белых одеждах и отряд воинов.
Да велел не спускать с принцессы глаз. Забралась принцесса на большую скалу, а 8 служанок на 8 скал рядом. Едва девушка заиграла на скрипке, в волнах появилась русалка. «Ах, какая чудесная музыка! Играй, мне так хорошо, хорошо, но только дай мне цветок, который у тебя в волосах». «Ладно, бери. Если достанешь его оттуда, куда я его заброшу?» «Достану», — ответила принцесса и снова принялась петь и играть. А потом говорит: «Теперь давай цветок». «Держи», — крикнула русалка и кинула его далеко в море. Принцесса бросилась в воду и поплыла туда, где покачивался на волнах прекрасный цветок. «Принцесса тонет! Помогите!» — закричали 8 служанок. А принцесса все плыла и плыла. Скоро силы начали покидать ее. Вдруг набежавшая волна бросила цветок прямо ей в руки. Из глубины послышалось: «Принцесса, ты спасла меня, и теперь станешь моей женой. Я помогу тебе. Но не говори никому ни слова, даже отцу. Сегодня я обрадую своих родителей, а завтра попрошу у короля твоей руки». «Да, да», — вымолвила принцесса. Дома девушка только и сказала отцу, что ей было очень весело. На следующий день, ровно в 3 часа, перед королевским дворцом послышались стук копыт, звуки труб и грохот барабанов. Посланец из другого государства возвестил, что сын их короля просит принять его. Принц попросил у короля руки его дочери. Король рассердился. «Почему вы мне ничего не рассказали?» Но потом приказал позвать дочь. Принцесса бросилась в объятия принца. «О мой возлюбленный!» И король понял, что остается только сыграть свадьбу.